Много кто утверждает, что животные долго своих хозяев не помнят. Говорят, если они перешли в другие условия, то и подстроились под другие обстоятельства, сказав прежней жизни пока. Однако недавно произошел очень милый случай, который изменит ваше мнение. Животные помнят о нас всегда. Одна девушка вырастила в свое время небольшую стаю волчат, кормила их собственными руками и следила, чтобы они спали в сухом месте. Потом пришло время прощаться, но кто бы мог подумать, что спустя долгое время они снова встретятся. А самое интересное, при каких обстоятельствах. Очень неожиданно, но оттого так мило. Главной изюминкой, конечно же, оказалась волчья реакция. Словно стая маленьких радостных щенков, те выскочили ей навстречу, стали облизывать лицо и играть. Бешено размахивая хвостами от радости, те прыгали на нее, словно весят по 2 килограмма. Очень милая реакция, смотрите внимательно это видео и верьте в дружбу. Отправьте друзьям и напомните им, что вы всегда рядом. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.